Много добрых отзывов от наших телезрителей мы получили на песню композитора Владимира Шаинского на стихи Аллы Лам «Пропала собака». Эта песня также лауреат нашего фестиваля. Приглашаем на сцену лауреата премии Ленинского комсомола, лауреата международных конкурсов, Большой детский хор Центрального телевидения и Всесоюзного радио, художественный руководитель, заслуженный артист РСФСР Виктор Попов, солистка Лена Могучева. Аллы Лам.